Привет, привет. Сейчас нахожусь, короче, на площадке. Взяла с собой тунгуш синий. Хотела с вами похрустеть. Я сейчас себя в милу буду. Он очень пачкается, прям очень. Такая штука. А еще тунгуш зеленый, тунгуш красный. Тунгуш красный самый-самый офигенный. Вот этот скрипит на зубах. Кто пробовал, пишите. Но он тоже очень такой. Он скрипучий, но он прям такой тающий, как вот сливки. Короче, это бомба.